Время почти 6. Сейчас я жду китаяночку, которая заедет, заберет меня, будет показывать мне ночной город. Она сама предложила. Я вот оделась как капуста, потому что прохладно вечером. Зима же. Вот. Берегу яичники. 在那儿都不知道，请问你是离我简直。老板。嗨。那儿。这个是什么？ Короче, зацените, какое тут море ночное. И мы направляемся вон в ту точку. Кама. Кама. Сейчас, короче, мы с этого места идем в другое. И поэтому мы сейчас заказали такси и ждем. Короче, вот так в жизни происходит съемка на мюзикле. Я снова на площади 4 мая с китайцами. И знаете что? Попросила ее сфотографировать на свой фотоаппарат. Сказала, объяснила, что как. В итоге я стояла 10 минут, ни одной фотки нет. Потом еще раз. Я всего одна фотка, и то никакая, короче. Это вообще, блин, кстати, очень прохладно. И ветрено. Сегодня дома, которые должны отображать свет, ну вот эти дома, они должны отображать свет, они выключены. Наверное, из-за того, что холодно, а может потому, что просто, не знаю, поздно. Я еще не знаю всех правил. Короче, мы решили поесть, и меня привели вот в то место, по-моему, называется хот-pot, куда раскладываются всякие ингредиенты, которые сам набираешь. Вот. Суешь и варишь. Нам, кстати, дали вот, типа таких белых фартуков. Они брат с сестрой. Короче, тут вот такой огромный стол и много всяких овощей, вообще куча всего, то, что мы тут наварили, я уже поела, я из-за этого не особо была голодной, но решила, что я поем все, потому что они позвали меня. И в итоге, короче, у меня она спрашивает, китаянка, типа, что ты хочешь поесть? Я говорю, что, ну, не знаю, в принципе, пельмени с креветками было бы круто. А их тут не оказалось. Тут все, но не было этих креветок, ну, креветочных пельменей. В итоге она заморочилась, она позвонила в какой-то кафе или куда, в магазин, не знаю, через минут 20 доставили отдельные пельмени, которые сейчас мы будем варить. И вот она пока вышла на улицу, и я тут ее брата напрягла, и он где-то прям. Вот. Тут такая важная информация. Вчера моя прогулка закончилась тем, что меня потом после ужина ночью в 12 где-то отвезли домой. Она на такси довезла меня до дома, и потом она уехала. То есть я не знаю, это слишком дружелюбно, по-моему. Вот. И потом я просто легла спать, потому что я очень сильно устала, и поэтому концовки как таковой логической нету. Вот, и в итоге я просто решила сегодня записать, вот волосы мокрые, потому что недавно принимала душ. И еще сегодня я ходила в кинотеатр на фильм «Гринч». Я так сильно хотела его, я так сильно его ждала, потому что думала, все, на мой день рождения я пойду посмотрю. Кстати, у меня был день рождения, и как я его отмечала, это было тоже интересно. Возможно, потом расскажу, если кто-то спросит. Ну, вряд ли на камеру. Гринч. Мне не понравилось, абсолютно не понравилось. Как можно такую замечательную сказку переделать в такую сопливую, сентиментальную херню? Скажите мне, как это вообще возможно? Но это еще ладно.
И я смотрела его на китайском, я думала, он будет на английском. Он был на китайском. Знаете, почему я так думала? Потому что обычно фильмы иностранные китайцы не переводят, они просто не заморачиваются, они просто пишут субтитры внизу. И поэтому я была удивлена, увидев то, что фильм был переведен. Но это был шок на самом деле. Они все имена коверкают, как я уже говорила, мое Муссолина они бы тоже перековерковали, и поэтому они называют меня Лили. Вот. Хотя бы звучит более-менее нормально. Вот в этом фильме «Гринч» они... В фильме «Гринч» они Гринча называют Гринче, а Макса они называют вместо Макс, просто говорят Макасе. Что за Макасе, Макасе, блин, вот это вот на слуху так дергается сильно, короче, не знаю. Ну, не знаю, вся атмосфера мне не понравилась, вот. В общем, сам мультик сам по себе дурацкий. Дело даже не в том, что он был на китайском. Это не важно. Важно то, что просто как можно было так испортить персонаж. Я просто расстроена. Вот, следующее видео, ну, немного так подскажу. Мне передал Карим челлендж, что я должна прожить на 100 рублей. Ну, пообедать на 100 рублей. И поэтому следующее видео это будет, как я буду искать еду. Пришла я домой и вот по дороге купила себе вкусный чай. Кстати, я нашла чай китайский, нормальный, черный. Вот, а это чай просто, который, ну не знаю, как напиток такой сладкий, нормальный, вкусный. Также я себе купила, ну, арахис, я люблю его. И я купила себе мыло. Ну, у меня кончилось мыло. Вот. Мне на день рождения подарила китаянка эти всякие благовония, свечки. И вот я тут, короче, их зажигаю периодически. Ну, как периодически, каждый день зажигаю. На этом все.